Когда вас замучил кашель, можно на лекарственные средства, можно на отвар мати-мачехи, можно на шалфей, отвар шалфея прочитать следующие строчки. На болотной кочке говорит жаба дочке: ты, моя дочь, здесь квакаешь, а раба Божия или раб Божий там кашляет. Квашню кашель и квакшу перемешиваю, а рабу Божию или рабу Божию от кашля освобождаю. И говорите это 3 раза и пейте спокойно даже лекарственные средства. У вас кашель быстрее пройдет.